Ноль девять отправляется на маршрут 0902, область Соломенский район, область клуб форсаж, институт нау общежитие института НАУ. Алло, вы... здравствуйте, это экипаж ноль девять ноль шесть семьсот вводим пароль свой пароль. Для, для системы Цунами, да, будем принимать и 3, на планшет все заявы. 55-й, Форд 902-й, прибыл на свой квадрат патрулировать. 55-й, Фор 902, прибыл на, квадрат, 55 Фор 902 прибыл на свой квадрат патрулировать. В основном езжу за рулем я. Я просто такой человек сама по жизни. Я ну, больше люблю контролировать ситуацию, быть за рулем. Когда кто-то сидит за рулем, я просто начинаю нервничать, переживать и могу под руку что-то лишнее сказать. Уже в той ситуации, когда я ну, устаю, когда просто не будет сил мне уже говорить какие-то лишние замечания, тогда уже садится Женя. Зеленый надо на патруль. Зеленый, да. Это означает, что мы патрулируем просто. У мене все нормально вже. А що ви порушуєте? Я не порушую, я просто машина поїхала впереді, я допомагав їхати з перецьок. А зараз просто руки витираю, треба їхати. І, і убирати, так? Да? Да, да. Все добре. У там уже така да. пробка. пробка. Я зрозумів, поняв, поняв, і за те, я встав і поміг, щоб від'їхала машина. Все, дякую. Проспект Космонавт Миню. Все, я принимаю 55-й Форд 92 Прибыл на ДТП Из поворота бежал из-за поворота. вроде смотрел, никого не было. Чурканул по левой стороне. Ну, что, будем да, застрахована, полная каска. служебная как я сказал, права моего. Сейчас будем рисовать схему ДТП, чтобы как бы, это уменьшить в маленьком объеме на листе, чтобы в дальнейшем суду было легче понять, как что произошло, какая ситуация. Вот. Будем привязывать столбу к нумерованной, и от этого столба будем делать все замеры рулеткой и указывать их в схеме. Когда вы зафиксируете, потом какая процедура, что мы потом делаем? Зафиксируем схему, сделаем, составим протокол. У каждого человека мы возьмем пояснение. И копию протокола даем человеку, который на, нашу, на наше усмотрение виновный, но это еще не есть стопроцентной вероятностью, что именно он виновный, потому что будет это решать на самом деле суд. Вот. И уже в суде будет решаться, кто прав, кто виноват. Они нормально справляются. Я довольно давно общаюсь с сотрудниками ГАИ. Я думаю, что у молодежи гораздо лучше получится, чем у старых кадров. Их легче научить, чем перевоспитывать и ломать что-то через колено. У них все получится. Но лично я, видя машины с мигалками, скажу вам честно, стал меньше нарушать. И у меня даже желание такое, там, где, где возможно, нарушить, как бы пропадает, честно говоря. Лично. Поэтому я думаю, люди будут видеть и машина будет упреждать нарушения, а не карать. Александр, хороший. а добровки? Добровки. Это Це місце подій буде прив'язуватись ось до цього стовпа, який має свій номер і далі для кращого визначення обставин цієї ситуації буде. Зараз транспортні сіс з'їдуть з проїжджої частини, щоб пропустити організовуючу пробку. Перерисуем схему, Сделаем возьмем подписи, и водители могут быть свободны. Какие-то люди так, звонили заявнику Олегу Анатолию и пристали с Приватбанка, чтобы он поведомил номер своей картки. Він не повідомив, просто прийняти заяву Виїхали на заяву. Форд на автомобілі. Поїхали. Краще так. 55-й Ford C2 прибув на на світ. 15. Ми приїхали на визов по адресу. Заявник нам не відкрив двері. І ми зараз подивимось його номер телефону. Зателефонуємо. Якщо відповість, будемо діяти далі. Алло, Олег Анатолійович, доброго дня. Це інспектор патрульної служби безпокоїть Пономар. Ви визивали поліцію. Ми тільки що дзвонили у вас до домофону, ви не відповіли. Доброе, мы чекаємо. Угу. Заянок сказал, что он на работу, через 5 минут сейчас подойдет. Здравствуйте. Доброго дня. Мы будем рассчитываться по безналу, а мы вам скинем деньги на карту. Потом я им отправляю груз. Вот. вот у меня есть бумажка. Отправляю груз, они э, перезванивают, говорят, давайте номер карты, я им отсылаю смс карту. Потом как бы представитель банка, он говорит, говорит, что я там с приватбанка, и у меня такая проблема, я не могу вам, там, они представляются юрлицом, мы вам отправляем деньги с юрлица, придумают там какую-то легенду, и вам нужно пройти персонификацию. Ну, хорошо, если это надо, я... и называйте свои данные. Э, ну, номер карты у них есть, они говорят, еще надо... тату, э, Дату Э, ну, по которой карта заканчивается. И там сзади еще там трехзначность. А -а -а. Ну я же понимаю, что для этого делать нельзя. Я говорю, что этого не сделаю, потому что это, ну, это достаточно для того, чтобы потом что -то можно сделать с картой. Потом а -а -а. бросает трубку и все. Потом через некоторое время они телефоны выключают, они уходят ну, Груз они не забирают. Саенко, Анатолий. Ну, мы напишем, да, да. что... Да. Еще могу назвать номер телефона. Сколько тут Сейчас не уже Что уже попал? На сранда товарищу так продавал. Ему тоже это. Тики там, Мы решили забронировать жилье на море. Посмотрели объявление на OLX. Нашли подходящий вариант. И скинули предоплату Чем за сутки. На следующий день не объявление, номер телефона отключен, в общем-то ничего. Если смысл подавать заявление? Все ну я потребно потребно подавать заяву так. <звы>